Горит. О, наш костерочек. Трудно поддерживать костер, да? Ага, он чуть не потух. К костру подходим уже 10-й раз. Потом берешь тоненькие палочки. Мама, это для тебя. Да, учитесь. И вот так вот шалашиком. Я-то умею. Ну он же у нас горел, у нас просто Ничего все с ним время горело. Он горел! Ничего с ним не просто горело. тухнет. Ничего не соображаете. Чего ты нас наговариваешь? Он горел вообще-то.